Псалом 22 Давида. «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Подкрепляет душу мою, направляет меня с настези правды ради имени своего. Если я пройду и долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мной. Твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мной трапезу в виду врагов моих и умастил елеем голову мою. Чаша моя преисполнена. Так благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я прибуду в доме Господнем многие дни. И, друзья, здесь говорится о первом седере, вот этой вот встрече или ужине с Богом, который произошел еще тогда, во времена Маше в Египте, когда Господь на виду враг, уведу врагов он устроил вот эту трапезу, и он был со своим народом. И сейчас, брат, сестра, Господь, Он хочет, чтобы Ты пришел на эту встречу. Но есть какие-то определенные условия. Это наша святость, это наше, наше посвящение, служение Господу. И, конечно же, мы тогда будем с нашим Господом на виду у врагов наших. Аминь.